деревень огоньки, золотая рожь да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь да кудрявый лен. Мы идем с конем по полю вдвоем. По официальной статистике, в метро спускается людей больше, чем поднимается из него. 20 с лишним лет подземный город был предоставлен сам себе. Ежедневно поезда метро увозят миллионы людей в темноту туннелей. Люди пропали. Наши друзья. Так чего решили, что они в метро пропали, а? Вот запись видеонаблюдения. Под любым старым большим городом площадь подземных коммуникаций больше, чем на поверхности.